В этот прекрасный день рождения нашей великой России, я хочу сказать нашему многонациональному народу, нашему братству, будьте счастливы. И вы знаете, этот день меня сподвиг на написание песни «Великое братство России». Нас много, и мы всегда рядом. Ой, золотая рожь, ой, кудрявый лен. Ой, о том, как я в Россию влюблен. Дорогие друзья, меня зовут Паскаль. Я хочу вас всех поздравить с Днем России. Я горд, что я живу в этой стране. Я горд, что я ее представляю на международных площадках, где это только возможно. И мы будем это делать обязательно. Мы никогда не сломаемся и не остановимся ни перед чем. Правда за нами, победа за нами. Наша Россия – огромная, самодостаточная страна. У нас здесь все необходимое, чтобы достойно идти по своему пути. Друзья мои, я поздравляю вас с Днем России. Желаю вам счастья, здоровья и идите всегда с песней по жизни. Славься, славься ты, Русь моя! С Днем могучей страны! Мы гордимся, что мы россияне. Мы желаем, чтобы каждый человек чувствовал себя свободным, счастливым, могучим и уважаемым. Лишь родимая сторона, лишь Россия, лишь Россия.